Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. В рамках недели моды в Милане именитый итальянский дом Max Mara представил курортную коллекцию Resort 2023. Настоящий праздник и долгожданный отпуск для представителей фэшн-индустрии, редакторов, инфлюенсеров и для всех друзей бренда устроил креативный директор компании Ян Гриффитс. Локацией модного шоу стали окрестности музея Галуста Гюльбенкяна в Лиссабоне. Дефиле состоялось в саду у Зеленого озера. Модели вышагивали по ступеням, парковым дорожкам, бетонной тропе через водную гладь вдоль плотно разместившихся на садовых скамейках зрителей. Стоит отметить, бренд Max Mara отправился в Португалию не случайно. Ян Гриффитс еще в прошлом году, осматривая музейную выставку, заметил портрет Наталии Кореи, португальской поэтессы и политической активистки по правам женщин. Дизайнер решил, что непременно должен посвятить ее личности новую коллекцию. По мнению кутюрье, ее творчество в 70-х, 80-х было незаслуженно забыто на многие годы и предано забвению. Но Ян Гриффитс уверен, есть в образе поэтессы что-то чувственное, сладострастное, и она по праву займет достойное место в пантеоне влиятельных женщин Max Mara. В итоге на подиуме дизайнер представил наряды, где отдает предпочтение актуальным формам и силуэтам того времени. Юбкам-карандашам, из-под подола которых деликатно выглядывает плиссе, свободным платьям-рубашкам, узким брюкам со штрипками, коротким шортам, двубортным жакетам, дополняя образы кожаными перчатками, шляпами и эффектными колготами в сетку. В коллекцию также вошли элегантные платья-футляры, монохромные комплекты с облегающим трикотажным топом и пышной юбкой, очаровательные наряды макси и верхняя одежда, шубы, пальто с широкими, подвернутыми выше локтя рукавами. Команда Дома моды объединила новые фасоны с собственными фирменными дизайн-кодами. Добавила трогательный романтический узор в форме сердечек и объемный декор, украсив вещи брошами, вышивкой стразами, бисером. Так уж сложилось, что бренд Max Mara принято ассоциировать со спокойной цветовой гаммой и монохромными образами в белом, черном, коричневом и, разумеется, бежевом тоне. Когда в Лиссабоне стартовал нынешний круизный показ, легко было подумать, что и на этот раз ничего не изменится. Но как бы не так. После первых сдержанных луков, имеется в виду по оттенкам, но не по силуэтам, на подиум вышли модели в куда более ярких нарядах. Поэтому не переключайтесь, друзья, и обязательно досмотрите видео до финала, где вереницу черно-бело-песочных однотонных ансамблей сменила целая секция длинных платьев, брючных костюмов, плессированных юбок, тонких джемперов в насыщенном фиолетовом, пронзительном синем и природном зеленом, а также в оттенках прохладного лимонада и сладкой хурмы. По словам собравшихся на показе зрителей, все это разноцветное великолепие делало манекенщиц похожими на сказочных райских птиц. Да, возможно, не самый привычный ход для Max Mara, в чьих коллекциях цвет появляется крайне дозированно, но, на мой взгляд, такое решение вполне логично для круизной коллекции. В конце концов, в путешествиях всегда хочется чего-то более позитивного и жизнерадостного. Кстати, впервые за 40-летнюю историю Дома моды во время шоу на подиум вышел мужчина. Манекенщик примерил фирменное пальто в оттенке Camel, которое является ключевой моделью марки Max Mara. По словам дизайнера, так решено показать модной публике, что эта вещь подходит абсолютно всем. Однако Ян Гриффитс твердо подчеркнул, мужскую одежду бренд производить не планирует. Сегодня главная героиня новой коллекции стремится к совершенству и прекрасна в любом наряде. Она одновременно строит карьеру, воспитывает детей, но при этом умеет находить время только для себя, наслаждаясь шопингом, модой и путешествиями. Она хочет все сразу и прямо сейчас. По мнению команды Max Mara, каждая из вас всего этого также бесспорно заслуживает. Приятного вам просмотра, друзья! Спасибо всем за ваши теплые комментарии, за лайк и подписку. Удачи, хорошего дня, отличной погоды и яркого, солнечного настроения!